ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Четверг, Ленина, 49, 10 часов утра. В подвале дома разгорелось нешуточное обсуждение. Представители жильцов, коммунальные службы, сотрудники УК «Ухтажилфонд» обсуждают вопрос проведения гидравлических испытаний. Опрессовка здесь, как и в других домах города, производится перед запуском отопления. То есть управляющая компания производит испытания системы отопления, затем представитель тепловиков подписывает в кавычках дом для подачи отопления. Казалось бы, все понятно. Так в чем проблема здесь? Та расценка, которую жильцы оплачивают за эти гидравлические испытания, вот наш маленький дом, 35 квартир, оплачивает за гидравлические испытания почти 30 тысяч. Управляющая компания считает, что она права, а мы решили посмотреть, как же все-таки должны проходить эти гидравлические испытания по правилам, потому что по тарифу, который предоставили Центр индексации, наш дом, гидравлические испытания должны проводиться 48 часов. 48 рабочих часов должны проводить, а проводятся всего максимум 2–2,5. Часть работ, которые включены в этот тариф, не выполняется и не может быть выполнена, потому что у меня есть акт выполненных работ, который я в том году, то есть я вела хронометраж этого мероприятия, от того, как подошли работники, как подключили компрессор, как подключили манометр, как нагнали давление. Все. От начала момента, когда они пришли и когда они ушли, проходит максимум 2,5 часа. Вот отсюда. То есть я специально все зафиксировала. Я подписываю этот акт работниками ЖУ, которые присутствуют. И у меня он есть за прошлый год. Это была промывка. А гидравлические испытания в том году не проводились. Но управляющая компания через 3 месяца, то есть в октябре месяце за сентябрь выкатывает нам сумму. И там написано, что у нас проводились гидравлические испытания. В этом и камень преткновения. Жильцы настаивают, если цена в районе 30 тысяч, то, так сказать, отработайте в полной мере заявленный ценник. Или же другой вариант: давайте сделаем калькуляцию всех ваших расходов и процедуры, выведем реальную стоимость. Предполагается, что она будет меньше. Обсуждение жаркое. Вероятно, от того, что представители УК с этими доводами не согласны. Вероятно, потому что на предложение прокомментировать со своей стороны ситуацию представители Ухтажилфонда отказались. Однако некое лицо, вероятно имеющее отношение к управляющей компании, высказалось следующим образом. У нас перечень работ складывается из чего? Это вид работ, да, как бы состав работ. Есть у нас этот самый объем работ и цена. Вот у нас указано гидравлические испытания, указаны погонные метры и указана цена. Все. То есть, если, допустим, были проданы все квартиры или не все квартиры, цена от этого никак не изменится. Правильно я вас понимаю? Конечно. То есть, она останется прежней, той, которая она установлена. Конечно. То есть, по сути, цена не зависит от объема выполненных работ. Правильно? Нет, неправильно говорить. Объем определяется погонными метрами, которые есть в доме, трубопроводом, а не количеством затраченного времени. Как рассказали сотрудники ЖЭУ тепловиков, 5 сентября в доме сделали промывку воздухом с водой для очистки системы. 7 сентября должны были осуществить сами испытания. То есть подключить гидравлический пресс и поднять давление в трубах сначала на 5,5 кг на кубический сантиметр, подождать 15 минут и дальше точно так же, только при давлении 6 кг на кубический сантиметр. Если стрелка манометра при этом держит значение, значит система в порядке и можно запускать тепло. Если не в порядке, то УК должна устранить неполадки, а иначе тепло подавать нельзя. Что же с обходом поквартирно? Вы организуете работу? Или будете смотреть, или будете командовать? Я живу в этом доме, и я заинтересованное лицо. Вот и смотрите. Поэтому я хочу... Вы организуете работу бригады? То есть мы сейчас идем по квартирам? Конечно. Идем. Да, сейчас есть техники. Нет, техники не пойдут, пойдут рабочие. Рабочие пойдут. Техники не пойдут. Человека, часы, рабочих, те работники, которые работают у нас. Нет. Значит, время не учитывается, если техники пойдут. Почему не учитывается? Потому что в расценке время рабочих.
Тут же инициировали обход по квартирам и помещениям арендаторов для осмотра сетей. Жильцы отметили, что в объявлениях об испытаниях, которые были развешаны заранее, был указан будний день и дневное время. Безусловно, это увеличивает шансы на то, что люди будут на месте. В итоге, ближе к концу собрания обошли 13 квартир и 3 помещения арендаторов. Это далеко не полный список. Кстати, в одной из квартир был обнаружен факт проведения ремонтных работ, что крайне запрещено в момент испытаний. Каков итог всей этой истории? Ожидается, что представители коммунальных служб должны посетить оставшиеся помещения, вероятно, в вечернее время, для осмотра системы. После испытания нужно будет все-таки произвести. Мы сегодня напишем письмо в управляющую компанию, чтобы нас предупредили о том, когда будут проводиться гидравлические испытания. Я Валентину Сергеевичу сказала и Евгению Валентиновичу, это работник ЖУ, о том, что если им нужны все собственники пятых этажей для того, чтобы, как Валентин Сергеевич сказал, должны правильно пройти гидравлические испытания, то надо пройти по людям. То есть нужно будет, я помогу. Жильцы добавили, что постараются добиться, чтобы после испытаний, если это понадобится, поквартирный обход был сделан еще раз, все ли в порядке. После успешных испытаний тепловики смогут дать добро на подключение дома. Все участники обсуждения взвинчены на нервах. Потрачено времени на споры более нескольких часов в никуда. Точная дата испытаний и подачи тепла не прозвучала.